Олимпийского. Красноармейская площадь. Уважаемые жители города Череповца, 1 декабря 2023 года наступает срок уплаты имущественных налогов физических лиц. Налоговые уведомления уже направлены в личные кабинеты или по почте. Управление ФНС России по Вологодской области просит вас своевременно произвести оплату налогов. Ваши налоги являются основой выполнения социальных программ Вологодской области. Поездка оплачена. Рома Кайдан. Я высоко не добавить не хочу.
родина для кого согласен. Остановка Красноармейская площадь. Они все скажут, как у всех и всех. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка улица Набережная. Внимание, на